Кузбасский гидрометеоцентр сообщил об ухудшении погодных условий. 15 и 16 января ожидается усиление ветра от 18 до 23 метров в секунду, продолжительные метели и заносы на дорогах. Городские службы берут под контроль ситуацию на объектах энергетики и ЖКХ. Автомобилистам следует предельно осторожно вести себя на дорогах. Вся информация о чрезвычайных ситуациях будет своевременно сообщаться сотрудникам единой диспетчерской службы. Обеспечивают жизнеобеспеченность наших горожан города. Они готовы. Снегоуборочная техника работает у нас ежедневно. Есть ответственные дежурные. Я считаю, что, и думаю, и надеюсь. В сегодняшний день у нас снегоочистительная техника работает 13 единиц по всем улицам нашего города. И думаю, что будет все хорошо. Будем надеяться на это.